Господь Иисус, мы благодарим Тебя за это время, Божие, Отец, за время, когда мы можем пребывать в Слове Твоем. Просто благослови нас сегодня быть открытыми сосудами, Господи, чтобы Ты мог наполнить нас, Боже, что та изба, Боже, вот тот дом, который он выметен, пусть он всегда наполняется Твоим Словом, Господи, Твоим присутствием, Боже, Отец. Аллилуйя, Господь, и плодами Духа Твоего. Во имя Иисуса. Аминь. Аминь. Дорогие, я сегодня хочу поговорить на одну тему. Довольно-таки она, в принципе, интересная, но и она своего рода такая будет напоминанием нам, да, напоминанием нам о том, кто мы во Христе Иисусе. Во Христе Иисусе. Сегодня причастие, нам, естественно, важно знать какие-то вещи для себя, ну, по крайней мере, напомнить или уточнить, может быть, для кого-то, а может быть, для кого-то вообще это будет новостью. Но мы пройдем по некоторым пунктам. Я назвал слово так. Какое различие делает Господь между людьми? Какое различие? Вы знаете, да, что люди отличаются друг от друга? Да? Да. Но я не буду сегодня говорить о различии в индивидуальностях, каких-то особенностях там, женщин и мужчин. Да? Я расскажу о другом отличии, которое единственное и важное, то есть среди всех людей в глазах Божьих. Думаю, все вы помните историю выхода Израиля из Египта, да? Она описана в книге «Исход», вот, и где прежде чем народу Израиля нужно было выйти не просто, да, из Египта, а как Писание нам говорит, даже из рабства, то есть они были не просто в Египте жили, а жили в рабстве. Собственно, если бы они жили просто в Египте, я думаю, не все было так плохо бы, да? Но рабство, которое в них было, то есть они были рабы. То есть вот эта жизнь, она не очень нравилась Израилю. И, естественно, они воззвали Богу, и Бог начал что-то совершать. Да? И вот смотрите, Бог совершил, прежде чем вывести их, вот мы это по книге же Исход знаем, да? Совершил что? 9 казней египетских. 9? 10? Или 9? Да, но я сейчас говорю 9, потому что о 10 я сейчас скажу. Да, а 10 я скажу. Но вы молодцы, да, вы бодрствуете. И вот он совершил 9 казней египетских, как мы знаем, да, такое вот выражение казни египетские. То есть это, что, какие там казни были? Саранча, да, была, тьма была, кровь там в реке была, ну там жабы, в общем, да, мор скота, в общем, ну всякое было. Даже было такое пёсьи мухи. Ой-ой-ой. Тут мухи, знаете, я вот так недавно сижу у себя там, размышляя, в общем, о Слове Божьем, и вот муха. Одна, маленькая, такая надоедливая. И я думаю, представьте, пёсьи, это, наверное, вообще размерами с псов, что ли, были. Летают, понимаете, их много, это же нашествие. Аллилуйя. Господь знает, как достать египтян, да? Итак, дорогие, в общем, 9 казней египетских. И вот смотрите, чтобы не ломать голову, потому что у людей иногда вопрос, почему Бог так наказывал Египет, бывает, да? Ну, может, кто-то будет слушать потом, у него появится такой вопрос. Я вкратце хочу сказать, что египтяне, они были язычниками. Это не народ Божий, да? Это были язычники, и, естественно, так как они язычники, в то особенно время, мы многие читали каких-то книг, видели какие-то передач, да, про это дело, они поклонялись множеству разных идолов. У них на каждую, можно сказать, сферу жизни был Бог. И вот интересно, что статистика сегодня, она говорит, что порядка, это как сегодня известно, от 700 до 5000 богов. Представляете? Да, вот такой пантеон был богов. Но дело в том, что на самом деле как бы из-за того, что селения были разные, то есть в Египте земля большая, да, это же в то время же это же была цивилизация Египет. Так вот, боги повторялись под разными именами, и поэтому их каких-то потом объединили. Ну, в целом, говорят, где-то 700 разных богов, то есть это как минимум. Вот представьте, да, поклонялись кому. И, как говорят люди, изучающие Библию, конечно же, каждая казнь, которая происходила, она показывала бессилие
этих богов. То есть суть наказания была не в том, чтобы унизить Египет, а суть наказания показать, что они верят в ложь. Понимаете? Поэтому, естественно, Бог показал, что истинный Бог Израиля, Он истинный. Бог показал, что ваши идолы, они никак не могут защитить вас, потому что вот все вот эти вещи, то есть они как раз были связаны с этими богами, которые, по сути, могли типа решить эти вопросы. Но они не решили. Поэтому все, что Бог сделал, то есть это осталось безответным со стороны вот идолопоклонников. И, конечно же, очевидно, что Бог хотел совершить свою волю, то есть по отношению к Египту. Вот даже заметьте просто, он совершает казнь, но ожесточает сердце фараона, чтобы он не отпустил народ. Почему? Потому что у Бога не было запланирована одна казнь. Все 10 были запланированы. Понимаете? Все 10. И он до 10 совершал свою волю. Ожесточал, чтобы не отпускал. Ожесточал, чтобы не отпускал. Чтобы они поняли, то есть настолько поняли, что сами захотели бы просто прийти и сказать: уходите уже, пожалуйста, уходите уже, пожалуйста. Так вот, этот цикл закончился только с 10-й казнью. Да? И 10-я казнь была какая? Смерть младенцев, да. Первенцев, да, не просто младенцев, да, первенцев. И, конечно же, на Востоке тоже всегда имели особое значение в семьях первенцы, то есть мы по израильской истории это знаем, да, но в Египте было то же самое. В Египте даже было так, что могли детей превозносить как божество. Представляете? Потому что вот даже сын фараона, фараон считался богом, сын фараона считался божеством. Понимаете? То есть, и вот эта вот культура, то есть первенец, первенец, то есть от него зависит все. Вот она была тоже и в Египте. Конечно, об этой казни Моисей получил слово от Бога, и он предупредил фараона. Интересно, что во все казни он приходил к нему, к фараону, а в эту казнь он просто передал слова, да, и если вы откроете Исход, книгу Исход, мы сейчас прочитаем вот это местописание. Книга Исход, 11 глава, с 1 стиха я зачитаю, и потом, вот первый стих, наверное, зачитаю, и потом мы пойдем в 5 стих. Книга Исход, 11 глава, написано: «И сказал Господь Моисею», вот, собственно, что он и передал потом фараону: «Я еще одну казнь наведу на фараона и на египтян. После того он отпустит вас отсюда». Да? И вот пойдемте в 5 стих. 5 стих. Написано: «И умрет всякий первенец в земле египетской, от первенца фараона, который сидит на престоле своем, до первенца рабыни, которая при жерновах, и все первородное из скота». То есть суть такова, что все, что было первым, все умрет. Все умрет, да. «И будет вопль великий по всей земле египетской, какого не бывало и никогда не будет более. У всех же сынов Израилевых ни на человека, ни на скот не пошевелит пес языком своим, дабы вы знали, какое различие делает Господь между египтянами и между израильтянами». И вот это вот слова «дабы вы знали» – это обращение не к нам, а к Египту. То есть дабы язычники узнали, какое различие делает Господь между людьми, между евреями, да, и язычниками. И вот это очень важно, дорогие, что мир, он должен увидеть это различие, он должен понять это различие, что оно существует. Аллилуйя. И вот 10-я казнь. Она не только открыла двери, да, для выхода из этого рабства, а она буквально показала, что Бог делает различие между теми, кто Его, и теми, кто поклоняется ложному. Аминь? Ну, то есть Писание нам об этом говорит. И вот я хотел бы сегодня с вами посмотреть на вот эти различия, которые были между израильтянами, то есть когда они еще были рабами, да, и египтянами.
И какие есть различия в Библии у верующих христиан и у неверующих. Пройтись вот просто по этим различиям. Потому что, знаете, со стороны людям кажется, что все живут вместе, верующие, неверующие, в одной стране, в одном городе, там, в одном подъезде, да, и у всех как будто одна судьба такая, все одно, все одинаково. Ну, то есть, если Писание говорит, дождь идет, то идет дождь на всех, да, если солнце, то солнце всем. Поэтому, если там у кого-то не урожай, то типа и урожай в смысле, и не у всех урожай, если нет урожая, да, а если урожай у всех, то и у них урожай. То есть как бы выглядит все так, но правда в том, что это на самом деле только кажется. Только кажется. То есть это, я бы так сказал, есть понятие такая общая статистика, где такие элементы, как чудо у кого-то, просто не зачисляется. В смысле, оно не рассматривается никак. Ну, подумаешь, там у одного что-то было, ну, в большинстве же вот так. То есть, и мы часто видим такую статистику, которая говорит большинство, вот, например, был урожай, или большинство не было урожая. Вот, к примеру, да, Библия, она вскрывает такие факты. Вот, когда в Египте не было у всех урожая, у Якова, помните, был урожай в 100 крат. То есть, вот Библия, она показывает другую статистику. То есть, и вот чем мне нравится на самом деле Библия, что она не прикрывает какие-то вещи. Хорошие, плохие. Поэтому это только кажется, что у людей одна ситуация, раз они все вместе живут, то одна судьба. Потому что, смотрите, одни живут под защитой крови Агнца, если мы говорим сейчас об Израиле, да, в Египте. А мы же знаем, как миновала смерть их. Да? Одни живут под защитой крови Агнца, то есть и спасены, а другие умирают без этой защиты. И вот смотрите, Исход 12 глава, 13 стих, написано: «И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь, и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую». То есть буквально Бог говорит о том, что вот когда начнется вот эта казнь, я буду проходить, и только кровь, которая есть на ваших косяках, защитит вас. Потому что я думаю, читая Писание, могли ли быть те, кто не решил сделать так? Могли запросто, да. А могли быть те, которые не принадлежали Израилю, но сделали так? Тоже могли запросто, да. И на самом деле Писание, оно говорит, что с ними вышли разноплеменные люди. Понимаете? То есть я думаю, что были и такие, которые сделали так, видя, что вот наш друг, слушайте, Иосиф что-то там мажет, ты что делаешь? Сегодня будет всем эгегей, поэтому надо помазать, потому что все будет хорошо. И вот пойду-ка я тоже помажу. Да, и пошел помазал, да? Вот. Поэтому могло быть такое. Но смотрите, что мы видим? Бог, Он настолько милостив к своему народу, что Он предупреждает, что нужно сделать, чтобы спастись. Да? Он предупредил. То есть людям не пришлось додумывать, догадываться, что же нам сделать такое, чтобы выжить. То есть он буквально все сказал. И смотрите, все израильтяне должны были кровью пасхального агнца помазать свои косяки дверных домов, в смысле домов, дверные косяки, да. И ангел-губитель, проходя, видя эту кровь, проходил мимо. А там, где не видел кровь на дверях, там он поражал людей, да, и поражал скот. Поражал скот. И смотрите, 12 глава Исход, 29 и 30 стихи написано: «И пошли сыны Израилевы и сделали, как повелел Господь Моисею и Аарону, так и сделали. В полночь Господь поразил всех первенцев в земле египетской, от первенца фараона, сидевшего на престоле своем, до первенца узника, находившегося в темнице, и все первородное из скота. И встал фараон ночью сам, и все рабы его, и весь Египет, и сделался великий вопль в земле египетской, ибо не было дома, где не было бы мертвеца». Это тяжелый случай. Так вот, пока Египет пребывал в шоке, дорогие, у народа Божьего, Слово Божие говорит, у народа Божьего, помните, написано, даже пес языком своим не пошевелит. Да, вы знаете, что это значит?
Думали когда-нибудь об этом? Почему? Причем тут пес не пошевелит языком? Смысл в том, что даже пес не залает ночью. То есть настолько все будет тихо и спокойно, что даже псы, которые, собственно, Израилем не очень сильно воспринимались, потому что считались нечистыми животными, но они бродячие псы, наверное, какие-то, может, у кого-то сторожевые были, я не знаю. Но даже псы спали спокойно. Не было шороху, шуму какого-то, то есть все. Почему? Потому что, Израиль, там Писание описывает, что они должны были ночью приготовить агнца, да, помазать двери, а потом ночью его должны были съесть и сидеть как бы такие на чемоданах, потому что скоро выходить. Поэтому Израиль, суть такова, что он не спал, но у него было все спокойно. И сегодня, дорогие, наша вера, конечно же, наша вера в искупительную жертву Иисуса Христа ради нашего спасения от наших же грехов дает нам тоже возможность находиться под защитой Его крови, как пасхального агнца. Наша вера. Мы тоже находимся под защитой этой крови. И вот это и есть самое первое различие. То есть, когда мы смотрим на Израиль и на Египет, одни были под защитой крови, другие не были под защитой крови. Поэтому у одних было все спокойно, и даже больше, они там золото, серебро попросили у соседей, и те почему-то так легко им это все отдали, да, и они были на чемоданах, готовы переезжать в другую страну, то есть, а вот у других было горе и была скорбь. То есть это первое отличие. Оно говорит о том, что мы, дорогие, мы с вами откликнулись однажды на призыв Божий, да, своей верой, и я думаю, даже своей покорностью, наверное, Слову Божьему. Поэтому Писание, оно и говорит, да, Иисус, по-моему, сказал, покайтесь и веруйте в Евангелие. Вот мы обратились. То есть кровь Иисуса Христа стала не чем-то каким-то непонятным, в смысле какой-то истории, где я как будто слышал. Да? Это стало настолько близко, настолько понятно нам, что благодаря жертве Иисуса Христа и Его пролитой крови я имею очищение. Я имею спасение сегодня. Аминь. Вот, то есть, какие еще есть различия, кроме этого, среди людей, верующих и неверующих? Следующее различие в нашем положении перед Богом. Заметьте интересную деталь. Бог, так как это народ Божий, да, Израиль, Бог не просит Израиль помазать двери всем египтянам. Знаете, мы так иногда говорим, Бог любит всех людей. Это факт. Это факт. Иисус умер для всех людей. Но вера – это настолько индивидуальные вещи, понимаете, что ты, как вот у нас говорят, да, на чужом горбу в рай не въедешь. Понимаете, это настолько сильно индивидуально, что зависит лично от веры каждого человека. Поэтому Бог, Он не просит Израиль помазать двери всем египтянам, то есть, но только свой дом. Свой дом. И о чем это говорит? Я вижу, что мы, дорогие, своей верою можем определить свое положение перед Богом. Лично, каждый своей верою. Поэтому веровать в спасение и жить под благодатью, то есть одни определяют для себя, а другие, например, не веровать. И суть такова, что они жить под гневом Божьим, да, потому что рабы греха. И вот смотрите, Ефесянам 2 глава, 8 стих, написано: «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар». Да? То есть мы спасены благодаря вере, поэтому мы выбираем такую жизнь. И все дары, которые приходят в нашу жизнь, они естественно, от Бога, да, и приходят в нашу жизнь, конечно же, по нашей вере. То есть все, что в Боге мы получаем, все это приходит, потому что ты веришь, верующий. А Иоанна 3 глава, если вы откроете, книга Евангелия от Иоанна, 3 глава, 36 стих, написано: «Верующий в Сына имеет жизнь вечную, а неверующий в Сына не увидит жизни». Не увидит жизни. Хотя интересно, что в вечности будут и те, и те. Да, но только одни будут жить.
а другие жизни не увидят. В смысле, это будет не жизнь. Понимаете? Поэтому верующий, а не верующий в Сына, не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. То есть вот такое различие в нашем положении. Есть еще различия в поведении в жизни, в нашей сегодняшней жизни, поведении всех людей, да. Одни, допустим, вот верующие живут, поступая как чада света, Писание, да, говорит, это тоже в Ефесянах есть такое. А другие вот неверующие живут так, как принято в мире. То есть, и поэтому у нас, вот знаете, для нас, почему евангельские-то нас называют христиане, для нас Евангелие определяющим имеется вот это правило ценности, Слово Божие, определяет все. Евангелие. А людей в мире определяет культура, традиция, как можно жить. Да? Поэтому Писание говорит, 1 Петра, 2 глава, 21 стих, написано: «Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по стопам Его». И суть такова, мы призваны идти по стопам Его. Вот когда мы говорим о различии в поведении, то верующий идет по стопам Христа. Понимаете? Поэтому мы читаем Слово Божие, поэтому оно учит нас, какими мы можем быть и какими мы станем, в конце концов. Вот. А Ефесянам 2 глава, если вы откроете, Ефесянам 2 глава, 2 стих, написано: «Вы некогда, то есть было время, да, жили по обычаю мира сего, по воле князя», да, и вот по воле князя там написано господствующего, да, в современном переводе написано по воле господствующего духа, действующего в тех, кто противится Богу. И суть такова, что мы сегодня живем, идя по стопам Христа, но раньше мы жили как все. А как все жили? Жили так, как господствующий дух диктовал в мире. Поэтому мы были противниками, мы спорили, мы хотели зацепиться, мы оскорбляли где-то, может, даже верующих, понимаете? Мы смеялись, возможно, кто-то над ними, над верующими. Это было почему? Потому что мы были противники. Противники. Но сегодня Господь, Он коснулся наших сердец, и мы идем по стопам Его. Ну, давайте так скажу. Стараемся, да, жить так, чтобы идти по стопам Его. И, конечно же, всегда по поступкам и желаниям многое можно увидеть в человеке. Я думаю, что история, она полна примеров, как даже Иисус вот с фарисеями, когда Он общался, Он говорит, что вот как они говорят, делайте, а как они живут, так не поступайте. Почему? Потому что есть разница в том, что мы говорим, и в том, как мы живем. Да? И то есть часто, когда человека, вот я, кстати, размышлял просто об одном эпизоде таком, часто, когда ты видишь человека, допустим, первый раз, ты не знаешь вообще его, и ты не знаешь, какие ценности у него в жизни, что вообще, что это за человек, да, вот он просто прошел и все. Или там посидел с тобой там час где-то и пропал. Но когда ты живешь с ним, ты начинаешь видеть, в какую церковь он ходит, там, или еще куда, да, с кем общается, кто на него влияет, то есть, что он говорит. То есть ты уже можешь увидеть этого человека и узнать его получше, и тогда, видя его поступки и зная, что он говорит, ты можешь его как-то оценить, понять вообще, да, что это за человек, увидеть, что поведение его, то есть свойственно, не свойственно, то есть, вот эти все детали. Но всегда по поступкам можно многое увидеть в человеке. Но сегодня, знаете, я вот еще пару слов про поведение. Сегодня поведение, кстати, легко заметить, даже не зная человека. Благодаря, знаете чему? Соцсетям. Да. Ты можешь не знать человека лично, можешь не знать. Но вот благодаря тому, что он пишет там, а часто люди пишут, не просто какие-то здравые мысли высвобождают, а просто пишут какие-то комментарии куда-то. И вот даже просто по комментариям можно понять, что это за люди. Какой дух ими управляет. Понимаете?
Можно это увидеть. То есть и ты видишь, вот даже просто в том, что есть люди, которые высвобождают конструктивные вещи, то есть правильно, да, они к развитию ведут. А есть те, кто пытаются резать, ранить, просто бить. И вот это, конечно, очень печально. Очень печально, когда ты видишь, что вслед кого эти люди идут. Хотя, вот я сейчас даже, честно говоря, не про мирян говорю, а про христиан. Потому что часто у меня в ленте всплывают именно верующие люди, но с такими комментариями, боже мой. А еще, знаете, в соцсетях есть такая штука. Вот я не вижу, куда ты зашел, я не вижу. Но если ты что-то прокомментировал где-то, у меня это поднимается в ленте и показывает, вот ваш друг прокомментировал это, а вы что думаете? И я думаю, боже мой. Да, поэтому, да, а это друг в соцсетях, да. Поэтому, дорогие, поведение, есть различия в поведении. Оно показывает то, за кем ты следуешь. Кто тобой управляет. Аллилуйя. Какое еще есть различие? Какое еще есть различие? Есть различие в силе. Силе, которую имеет верующий, и, по сути, которая отсутствует в жизни неверующего. Скажем так, верующие имеют силу и радость в Господе. Писание говорит, что когда придет Дух Святой, вы примете силу. Да? Писание говорит о том, что служи по силе, какую Бог дает. Вот я верю в то, знаете, что когда человек служит, он буквально использует силу Божью. Он живет и служит по силе, которую дает Бог. Почему? Потому что она пришла. У кого-то она до сих пор не востребованная. Она просто есть, но поэтому, дорогие, верующий, он имеет силу. И мало того, он еще имеет радость. А у неверующего они немощны. У них нет силы. Потому Писание говорит, они остаются рабами греха. Они не могут разобраться с элементарными вопросами, с какими-то, да, которые, собственно, и делают их грешными. А у верующего есть сила. Смотрите, Исход 15 глава. Исход 15 глава, 2 стих. Написано: «Господь крепость моя и слава моя, Он был мне спасением, Он Бог мой, и прославлю Его, и превознесу Его». Знаете, что это за слова? Это же та же книга «Исход», которую мы читали, только несколькими главами вперед. То есть буквально мы сейчас включили перемотку. Все, что происходило после казни и до этого момента, это было выход из Египта, это была орда, которая бежала за ними, это египетская. Это было переход через море, это было поражение этой орды египетской, понимаете, там. То есть и вот они свободны. Представляете, вот это целая эпопея была, казалось, вот все, это никогда не закончится. Это пустыня, да когда мы ее пройдем. Но они прошли, море захлопнулось, и вот они свободны. Они понимают, что все, больше нет никого, кто за ними гонится. Вот просто пришла вот та долгожданная свобода. И вот эти слова произносит Моисей с народом, то есть и так там как бы и говорится, что это песнь Моисея, то есть когда он воспевал с народом Израиля Господу, когда Господь поставил жирную точку в решении проблемы с Египтом. Все. Все закончилось. И они воспели вот эти слова. То есть, и он говорит: крепость моя, Господь, слава моя, спасение мое, я буду его прославлять. Вот о какой силе мы говорим. Аллилуйя. То есть за нами, по сути, суть такова, что за нас Господь побороть будет, побороть. Понимаете? Аллилуйя. Поэтому, когда мы сегодня молились за нашу сестру, да, я говорю, что пусть вера будет в то, что Господь с тобой, да, за что не возьмешься в делах твоих. Почему? Потому что Писание это говорит. Бог однажды Иисусу Навину сказал, что во всех делах рук твоих ты будешь успешен. Я пойду с тобой. Понимаете? То есть это очень важно понимать, что почему я силен? Потому что Бог со мной. Потому что Бог со мной. А Павел говорит, а я вообще во Христе живу. Христос во мне. Аминь? Да, поэтому тем более. Ефесянам 2 глава. Ефесянам 2 глава, 3 стих. Написано: «И мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти, исполняя желания помыслов, да,
и были по природе чадами гнева. И вот этот стих, он буквально говорит о том, что у неверующего силы нет. В этом различие. Верующий обладает этой силой, неверующий не обладает. Поэтому он говорит, что живут по плотским похотям, исполняя желания вот этой плоти, которая поднимается, да, и всяких помыслов. А вот, знаете, вы же понимаете, да, как это происходит? Мысль прилетела, а не сделать мне бы вот это? Да, и человек начинает пытаться реализовывать то, о чем подумал. То есть. И поэтому, естественно, как бы многие грехи, они происходят явно. Почему? Потому что мысль, она смогла укорениться и дать большой плод. И поэтому человек уже делает это, как Павел говорит, сам не хочу, но делаю, да? То есть, в смысле, не хочу, понимаю, противлюсь, да, но человек делает. Поэтому, дорогие, были по природе чадами гнева. Один священник как-то сказал, я как-то смотрел интервью одного священника, не помню, в общем, он такие слова сказал. Просто мне нравится, знаете, иногда так смотреть каких-то людей, в общем, я бы так сказал, зрелых людей. Не просто, в смысле, модных или популярных, а именно зрелых людей. И вот он сказал просто такие слова, что Бога без Бога познать нельзя. И да, и как бы человек ни старался читать Библию без веры, это невозможно, чтобы он просто познал Бога. Да, Бог что-то либо сделает с его сердцем, либо это будет еще одна какая-то нудная, скучная история, которую он прочитал. Поэтому Бога без Бога познать нельзя. Но знаете, я с этим согласен 100%, и в то же время я скажу еще, наверное, еще даже больше, что без Его силы, дорогие, мы и жить по воле Божьей не сможем. Понимаете? То есть одно дело понять какие-то вещи, другое дело еще жить, исполнять Слово Божие. И, естественно, как бы я думаю, что мы и греховные какие-то мысли, и шторма в жизни, вот о которых недавно проповедовал у нас тут брат, да, побеждаем греховные мысли. Шторма побеждаем. Почему? Потому что сила Господа, дорогие, в нас. Как однажды Павел сказал, да, все преодолеваем силою возлюбившего нас. Да, все преодолеваем. И те, кто не верует, конечно же, они не имеют такой силы противостоять силе греха. Поэтому Писание говорит, что люди, которые находятся под силой греха, то есть вот под этой властью, а у греха есть сила, мы определенно это знаем, то есть как нас держали, какие-то вещи, может быть, кого-то до сих пор держат, и люди не могут от этого легко отказаться. Почему? Потому что если было бы легко, мы бы вот так закрывали все вопросы, без Бога. Но нам нужна другая сила, да? И вот Писание говорит о том, что Галатам 5 глава, да, там есть такие слова: «Дела плоти известны». И там написано все, в чем страдает человек, то есть плотские вот эти желания, похоть, прелюбодеяние, блуд, там, нечистота, непотребство, алкоголь, в общем, и все дела, в общем, там целых 3 стиха, по-моему, говорится о плодах, делах плоти. Поэтому людям, конечно, без силы противостоять этой силе тяжело. Какие еще есть различия, можно вот увидеть в Библии, да? Есть различия в смерти. Мы отличаемся, кстати, в смерти. Вроде бы, знаете, вот так глазами смотришь, все умирают одинаково. Ну, в смысле, как одинаково? Все умирают, да? Нет людей, которые, знаете, бессмертный такой, может долго-долго жить, там, сотни лет, и все такие говорят: ой, уже столько внуков у нас там и все такое, а он до сих пор живет. Ну, таких нет. Люди все умирают. Рано или поздно это происходит. Кому-то Бог дал под 100, может и больше, да, кому-то меньше, но дело не в этом. Но знаете, в чем смысл? Выглядит это, вот как мы уже и говорили, да, вот все люди живут, и всех вроде все одно. Все вроде умирают, но мы-то знаем, что мы умираем по-разному. Смотрите, Откровение, 14 глава, книга Откровения, книга Апокалипсис, 14 глава, 13 стих. Да, Апокалипсис, если кто-то не знает, это Откровение. Да, то есть поэтому в некоторых переводах называется книга Апокалипсис. Вот.
У нас просто недавно тут пастор один служил, и он говорит, всем нужен апокалипсис. И некоторые, возможно, напряглись, что это, что нам, зачем нам апокалипсис, мы жить хотим, да? Но на самом деле это просто всем нужно откровение от Бога. Бог должен коснуться. Книга Откровения, 14 глава, 13 стих, написано, блаженные мертвые, умирающие в Господе. Они успокоятся, там написано, от трудов своих. Блаженны. Счастливы эти люди, которые в Господе умерли, да? А Иоанна 8 глава, смотрите, если вы откроете, 24 стих. Мы вот как бы с вами заметили, да, читаем слово и какое-то в смысле за и какое-то противопоставление. То есть Иоанна 8 глава, 24 стих написано, Иисус говорит, «Потому я и сказал вам, что вы умрете во грехах ваших. Ибо если не уверуете, что это я, ну то есть Христос, да, то умрете во грехах ваших». То есть суть такова, что мы все умрем, но верующий, смотрите, верующий, он умирает в Господе, он умирает прощенным, он умирает спасенным, а тот, кто не уверовал в Христа, умирает без Него и умирает в грехах. В грехах. Вот. Какое еще есть различие? Казалось бы, мы уже умерли. Что еще? Что, разве может быть еще какое-то различие после смерти? Дорогие, есть еще одно последнее различие, которое на самом деле, я думаю, вообще очень существенно для нас. Это вечность. Различие в вечности, да, она есть для всех людей. Но мы будем, так скажем, мы проведем ее по-разному. Однажды Иисус показал такую аллегорию в Писании. Это в Матфея 25 главе. Он говорит, что будет время, когда людей, да, расставят по левую и по правую сторону. И вот он говорит, аллегория в чем? Он говорит, одни будут козлы, другие будут овцы. И вот суть такова, что козлы, Писание, это он там дальше развивает, это проклятые, а овцы это благословенные. Да, то есть, о чем я сейчас говорю? О том, что после смерти жизнь не закончится. Но кто-то, ну, в смысле кто-то, Бог, да, Отец, Он расставит нас так, что одни будут буквально проклятые, а другие будут буквально благословенные. И вот он, смотрите, эту аллегорию заканчивает такими словами, 46 стих 25 главы Евангелия от Матфея. И он заканчивает такими словами. «И пойдут сии, то есть вот эти проклятые, в муку вечную, а праведника в жизнь вечную». Праведники. Вот разница, различие в вечности. Одни в муку вечную. Поэтому я и говорю, что вот это они жизни иметь не будут. Почему? Потому что это не жизнь, когда мука. Мы же понимаем, да, когда, вот смотрите, даже просто в жизни какие-то тяжелые ситуации прилетают, и ты просто как, не знаю, как запертый, что ли, ты не знаешь, ты везде бетонная стена, как будто вот все, нет никакого решения. То есть вот кто-нибудь мог бы сказать, слава Богу за такую жизнь? Да, обычно говорят, да, не слава Богу, да. Но, дорогие, вот я про что хочу сказать? Про то, что ты не считаешь вот это жизнью. Но когда у тебя все развеялось, когда у тебя тучи ушли, когда солнце вылезло, когда нужда восполнилась, когда ответ от Господа пришел, ты говоришь «Аллилуйя!» Да? Некоторые еще говорят, как у Христа за пазухой у меня сейчас все. Ну, то есть настолько вообще проблем нет, да? Вот, вы слышали такое выражение? Это вот у Христа за пазухой, вот если мы говорим, Бог любящий, Бог милостивый, Бог все дающий, не осуждающий, ни там, ни то, ни то, все такое вот, знаете, прекрасный. И вот Он берет тебя вот такой прекрасный за пазуху, да, то, естественно, ты там только все доброе будешь переживать. Ребеночка, грудничка, когда мама держит под грудью, можно сказать, почти за пазухой, да, он не получает все самое плохое, он получает все самое лучшее, когда вот он здесь. Поэтому, дорогие, конечно же, благословенные, они переживут жизнь.
она продолжится, и она будет вечной, и она будет замечательной. А у проклятых жизни не будет. Один богослов так сказал: мы все будем жить в вечности, да? Но одни жить, а другие страдать. Страдать. Вот такая вот история. Поэтому, дорогие, думаю, вы сегодня увидели, какое различие делает Господь между теми, кто верует в Него, и теми, кто не верует в Него. Не верует в Него. Многие шторма, наверное, какие-то ситуации, проблемы, которые переживают неверующие. Ну вот я вот лет почти по 20 уже, да, как бы верующий. И я могу точно сказать, многие проблемы, которые переживают неверующие, верующие их даже не видят. Они даже не соприкасаются с ними, то есть настолько, что вообще еще и от этого проблемы иметь. Да лучше бы туда надо было вообще не ходить. Поэтому Давид говорит, что благоразумный видит беду и укрывается. Да, поэтому верующий, благодаря влиянию Писания, благодаря Духу Святому, он видит какую-то беду настолько заранее, что он даже туда не идет. И он, как знаете, как бывает вот на распутье, там, про нашего этого рыцаря там, известного, да, богатыря. На распутье стоит камень, туда пойдешь, это произойдет, туда пойдешь, это произойдет, туда пойдешь. Ну делай выбор, проанализируй, да, где менее тебе прилетит, то есть, ну и выбери этот путь. И вот благоразумный, дорогие, вот он не попадает в такие ситуации. Хотя есть ситуации, которые для всех, да, но у верующего все по-другому. Почему? Знаете, я верю, что, как Писание говорит, да, как в Псалмах написано, по-моему, в Псалмах, что верующий, да, это 90-й Псалом, под кровом Всевышнего живет. Под кровом Всевышнего. Поэтому у него какие-то вещи просто не происходят. Я помню, кстати, была такая ситуация, ну это настолько вот банально, но таких примеров, это если вернуться к той статистике, которая не говорит о том, что чудеса происходят. Я как-то сижу, поехал отдохнуть на несколько дней на реке побыть. В общем, там широкая река в Амурской области. Думаю, там отдохнуть. Приехал туда, знаете, сижу, открываю прогноз. А ты же всегда, когда едешь в отпуск, тебя очень интересует прогноз. Ну, представьте, мы один раз приехали в отпуск, всю неделю дождь шуровал, и мы просто просидели в палатках, размышляли о Писании, там кушали, общались, и потом просто уехали домой. Да, но это мой отпуск был. Оля, она даже там искупалась несколько раз. Я не смог. Была холодрыга такая. Но я сейчас не об этом. Я приехал на эту реку, сижу, и я смотрю прогноз. Дождь, везде дождь. А очень интересно, над нами везде солнце. И знаете, у меня друг собрался, сел на машину там, уехал в город за продуктами или зачем, я не помню. Возвращается, вся машина мокрая, знаете. Я говорю, ты что такое, это где? Он говорит, да там везде дождь шурует. А я, знаете, так, а у нас солнце. Аллилуйя! И знаете, все 4 дня, было там чуть-чуть полдня пасмурно, но дождя не было такого. И была просто благодать. Или, знаете, были ситуации, горел поселок, Палм пошел, то есть и там, это вот в центре где-то России была ситуация, горел поселок, сгорел, много домов сгорело. Знаете, были верующие, дома не пострадали. Эти свидетельства я слышал потом в интернете, представляете, даже не пострадали. Ну, забор там, да, может быть, но дом сам не сгорел. И то есть вот таких ситуаций, их достаточно много, если полазить, посмотреть, как Бог покрывает людей. А у некоторых, знаете, они говорят, сгорел. И они сказали, ну, где же Бог? Но им дали в 2 раза лучше. Сделали и мебель новую, и дом новый, и дом хороший, понимаете? И то есть у них все лучшее пришло в 2 раза больше. У них даже и мебели такой не было. Понимаете? То есть, и вот ты думаешь, а что Бог сделал? Да Бог дал лучше. Кого-то защитил, а кому-то дал больше и интереснее, да? Поэтому, дорогие, у Бога есть статистика, хорошая статистика, что Он заботится о своих. Заботится. Поэтому история, дорогие, история с египтянами, то есть она и показывает, что у Египта был плач, у Египта были потери. Это действительно прискорбно. Сегодня даже в языческих странах, где что-то происходит, землетрясение или еще что-то, знаете,
Я не могу сказать, что я радуюсь, я не радуюсь. Мне печально, что какие-то люди погибли, какие-то люди пострадали, поэтому мы молимся, мы благословляем, чтобы там устройство какое-то было, чтобы, я не знаю, там восполнение материальных нужд каких-то, ну понимаете, чтобы что-то пришло, какое-то устройство, и Евангелие туда тоже пришло. То есть, конечно же, мы не радуемся этим вещам, но они были у египтян. Плач, потери, которые коснулись Писания, говорит, всех, не было дома, где бы этого не произошло. Но которые многие могли бы, конечно, избежать, и плач, и потери, если бы они послушали Слово Божьего. Да? Они могли послушаться, они могли, потому что были те, кто, возможно, поступили так, как мы говорили, да, они увидели, что делают израильтяне, и сказали, а дай-ка и мы тоже сделаем. Знаете, самое интересное, кстати, в этой истории, ну, это моя такая заметка. А самое интересное то, что народ Израиля почему-то легко поступил. Никто не думал, что это за какие-то ритуалы, мазать стены, мазать косяки. Никто не сказал, что это не так. Вот в пустыне, потом они вот все там противились и там что-то артачились, да, а вот здесь никто ничего не сказал. И я думаю, почему это они такие шелковые все стали? Да, и мало того, еще и другие племена к ним присоединились. А все на самом деле очень просто. Когда казнь за казнью происходит, и ты видишь, что это реально не без Бога, у тебя включается, я готов все сделать, чтобы меня это не коснулось. Понимаете? Все сделать. Поэтому, естественно, народу Божий в первую очередь узнал о том, как им поступить, что им сделать. То есть они получили инструкцию. И мы, как верующие сегодня, благодаря своей вере, тоже имеем инструкцию, как нам жить. В первую очередь нам, потому что неверующие люди, дорогие, они даже ее не открывают. Она есть у многих, но ее даже не открывают. Поэтому они говорят, а я не знал, как поступить, а я не знал, как выйти из этой ситуации, а я не знал, что мне нужно вести себя вот таким образом, то есть даже в комментариях своих. Слово Божие надо читать. И тогда мы будем знать, как себя вести. И тогда не коснется нас ни плач, никакие ни потери не коснутся. Как Писание говорит, если вы не рассуждаете о теле, то поэтому многие заболеют, там, многие там умирают, понимаете? Надо рассуждать о Слове Божьем, о церкви, то есть о теле Господа. Надо рассуждать, дорогие. И среди народа израильского Писание говорит, если там был плач и потери, среди народа израильского был покой и мир. Даже собаки спали. Вот такое вот сравнение интересное, да? Почему? Почему даже собаки спали? Почему мир? И знаете, на самом деле все просто. Если мы говорим о различиях, все очень просто. Потому что это народ Божий. Это народ Божий. Поэтому Иисус говорит, Иисуса спрашивают, почему ты всем в притчах? Он говорит, вот им притчи, а вам дано знать тайны Царствия Божьего. Почему? Вы народ. Вы его народ. Вы люди, которые взяты его дел. Бог вас научит. Поэтому Иисус, Он говорит еще такие слова в Писании, и мне они очень нравятся. Не бойся, малое стадо. Кто такое малое стадо? Он тогда говорил своим ученикам только. Он говорит, не бойтесь, малое стадо. Возможно, это были 12. Он говорит, не бойся, малое стадо, ибо Богу, Отцу, было угодно дать вам царство. Поэтому все, с чем ты сталкиваешься в жизни, не бойся. Не бойся. Слово Божие научит тебя, как действовать, как жить, как вести себя. Почему? Потому что Бог определил дать тебе царство. Царство. Ты будешь всегда отличаться от народа, который не Божий, от народа, который бунтует против Бога, от народа, который не идет вслед за Богом. Да? Всегда будешь отличаться. Почему? Потому что ты народ Божий, и ты находишься под защитой крови Агнца, то есть Христа и Иисуса. Аминь. Ты можешь сказать слава Богу? Аллилуйя. Давайте воздадим Господу славу. Аллилуйя. И давайте помолимся, дорогие, помолимся. Дорогой Отец, мы благодарим Тебя за этот день, Господи, за это место, Боже.
Мы благодарим Тебя, Господи Боже, действительно за то, что Ты привлек нас однажды к себе Духом Своим Святым, Боже. Ты дал нам веру, Господь. И эта вера, Боже, Отец, она буквально, Господи, привела нас, Боже, Отец. Боже, вот на то место, где мы сегодня, Боже. Отец, во имя Иисуса Христа, мы благодарим Тебя, Боже, что Ты, Отец, просто отдал Своего Сына ради всех людей. Но не все люди обратили на это внимание. Не все люди, Господи, вообще смогли уверовать в это и обратиться от своих худых путей. Но Ты дал нам, Господи, дал нам такую возможность. Поэтому мы сегодня стоим пред Тобою, Господь. Мы благодарим Тебя за Твое избрание. Мы благодарим Тебя за то, что Ты видишь нас, Господи, Боже, по-другому. Отличаешь нас, Господи, Боже, благодаря крови Христа. Поэтому мы благодарим, Иисус, благодарим Тебя за, Господи, это время во имя Иисуса Христа. Поэтому, Боже, спасибо. Спасибо за то, что Иисус Христос, Он смог отдать свою жизнь за нас. И, Господи, благодаря этому мы можем иметь дар вечной жизни, Боже. Спасибо Тебе за то, что Ты взял, Боже, и сделал нас своим народом, отделенным, Боже, для Тебя, для служения, Боже, для поклонения Тебе. Аллилуйя, Боже. Спасибо, что открываешь нам то, что для других, Боже, скрыто, как своему народу, Боже. Благодарим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.